Для тех, кто хочет найти новые отношения, давайте посмотрим, какого партнера или партнершу вы притянете в таком состоянии, которое вам дает полнолуние. Притяните человека, который ни к чему не привязан. Это классно вообще. Который сейчас восстановил сам себя, который залечил свои раны. Этот человек умеет пользоваться самообладанием в себе, то есть, может быть, разбирается в чакрах, может быть, может себя успокоить, если какие-то панические атаки или психологического характера что-то накрывает, да, какая-то ситуация. Человек может себя вот так восстановить, прям остановить и перетрансформировать. Еще какого партнера вы можете притянуть, о котором